Ассаламу алейкум, господа, всем большой привет. И у нас сегодня есть интересные новости, которые произошли у нас вчера. Президент Шавкат Мирамонович возложил цветы в Парке Победы к памятнику солдатов, которые погибли, и потом люди, обычные жители, растащили цветы просто в пух и прах. Также у нас было несогласование во время произведения гимна Узбекистана. Кто-то положил руку на сердце, кто-то не знал, как ее положить. Тоже интересная новость. Ну и женщина, 26 лет, не чураясь никакими правилами, вымогала деньги через интернет. Если такие новости вам интересны, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Планета Рус. Ну а мы начинаем. На самом деле День памяти и почести — это очень большой такой праздник для всех. Но некоторые люди считают, что цветы, которые положены на могилу солдата, можно растащить. Ведь это кладбище, это дань почести и памяти. Но народ, может быть, в силу незнания чего-либо, может быть, в силу каких-то своих воспитательных процессов, просто растащили венки полностью в пух и прах. Съемку сделали вчера в Ташкенте в Парке Победы. И на самом деле очень обидно, что такие вещи происходят у нас сейчас в 21 веке. Ведь цветок — это действительно такое возложение людям, которые погибли. И фактически памятник — это и есть могила. То есть люди, растащив эти цветы, ничем не отличаются от тех же цыган, которые растаскивают во время поминок, похорон, еще чего-то, цветочки с могил. И я считаю, что в такой день, да и вообще в любой день, с памятника цветы забирать, ну это точно бесчинство. И не то, что я призываю, я просто понимаю, что люди, они же все разные. Кто-то действительно в силу своих каких-то познательных способностей может сделать такие вещи. Но что вы думаете, ребят, по этому поводу? Пишите, пожалуйста, в комментарии. Как вы считаете, растаскивать цветы с могил — это хорошо или плохо? Ну и ваше отношение к этому действию тоже можете написать. Ну а мы переходим к следующим новостям. Друзья, вчера еще произошел один интересный случай. Во время произведения гимна Узбекистана на праздновании Сырдарьинской области были проблемы, которые оказались у силовых структур. То есть хаким положил руку на сердце во время произнесения гимна, а сзади него представители силовых структур не знали, как это сделать. Из 4 людей кто-то положил руку на сердце, кто-то прислонил руку к фуражке, так как это отдают честь действительно военные. Кто-то несколько раз просто менял руку, сначала на сердце, потом на фуражку. Интересный, конечно, произошел случай, не согласованный, скажем так, в силовых структурах, но все-таки в итоге потом они сделали все правильно и положили руку туда, куда нужно. На всякий случай тут нам хотят напомнить, что согласно закону о государственном гимне Республики Узбекистан, при его публичном исполнении следует прикладывать правую руку к сердцу для всех обычных людей, обычных граждан. А военным и другим людям в форме, которые еще и фуражки стоят, конечно, нужно прикладывать руку к головному убору. Тем самым нам хотят показать, что незнание определенных правил, законов присуще также и силовым структурам. Хаким Сырдарьинской области Гафурджон Мирзаев, он сделал все правильно, у него проблем не возникло, но вот представители, посмотрите, вот здесь вот видно, госструктур, конечно, у них были определенные проблемы с этим, но главное, что они потом разобрались. Такой курьезный случай произошел тоже у нас вчера. Ну и переходим еще к одной третьей новости, которая произошла у нас тоже на днях. 26-летняя девушка выдала себя за мать больных детей и собирала деньги на их лечение через интернет. Все вы знаете, что сейчас популярно через соцсети помогать людям. И действительно есть ребята, которые нуждаются в этом. Мы и на моем канале тоже это делали. Но есть недобросовестные граждане, которые всегда хотят на этом навариться, заработать, снять какой-нибудь куш. Для этого берут просто фотографии больных людей, детей и еще, возможно, кого-то. Но, я так понимаю, больше, конечно, собирают на лечение детям. Скачивают эти фотографии с интернета. Все, что нужно тебе, смартфон, сделать запись, показать фотографию ребенка и выставить пластиковую карту узбекскую, возможно, русскую, российскую, какого-нибудь Сбербанка.
и спокойно сидеть и получать деньги. Также я знаю, что есть некоторые блогеры, которые берут за это деньги, то есть при обращении к тебе, там 200-300 долларов, они забирают потом себе. И граждане тоже этим пользуются. И вот написано, что в Ташкенте, как раз таки новость вышла уже сегодня, задержали гражданку, которая скачала фотографию тяжело больных детей в сети интернет и собирала на лечение от 10 до 20 тысяч долларов. Вы представляете? То есть абсолютно ничего не боятся люди сейчас. И отвечать все равно придется, если не перед полицией, перед государством, то всегда будет Всевышний суд, который решит, как и чего достоин человек. По данным пресс-службы МВД, в ходе расследования было установлено, что гражданка скачала в сети интернет фотографии ребенка, скончавшегося от опухоли головного мозга в Украине в феврале текущего года, и еще 2 тяжело больных детей. Затем она размещала в ряде социальных сетей объявления с просьбой помочь и указанием банковских карт, утверждая, что ее дети, они нуждаются в лечении, стоимость от 10 до 20 долларов. Граждане, впечатлившиеся от размещения объявлений фотографий больных детей, переводили от 5 до миллиона сумму, от 5000 до миллиона на номер банковских карт, указанных по фальшивым объявлениям о благотворительности, как говорится в сообщении. То есть, видите, она указала сумму еще от 10 до 20 тысяч долларов. И, конечно, люди хотят помочь. Тем более сейчас священный месяц Рамадан у нас был, да, и есть еще. И, конечно, человек всегда хочет помочь, когда он видит беду. Я знаю, что узбекский народ, он никогда не стоит в стороне, когда помощь действительно нужна. Это доказали узбекские военные, когда в годы Великой Отечественной войны каждый третий хотел пойти защищать свою родину. Но в ходе данной ситуации оперативно-розыскных мероприятий, проведенных сотрудниками Центра кибербезопасности МВД 20 апреля на территории Алмазарского района столицы была задержана подозреваемая 95-го года рождения. В качестве вещественных доказательств у нее были изъяты принадлежащие ей 2 банковские карты и смартфон. То есть те самые карты, которые были указаны в объявлениях, смартфон, на который производились видеозаписи с просьбой о помощи. В отношении гражданки возбудили уголовное дело в соответствии с пунктом Б статьи 3, части 3 статьи 186 Уголовного кодекса Республики Узбекистан. Мошенничество, ну, можно сказать, в особо крупных размерах. Там, конечно, статьи такого нет, но здесь и так понятно, от 10 до 20 тысяч долларов. И используя фотографии детей, которые уже даже погибли, это, конечно, кощунство в высшей степени, которое может просто быть. Ребят, что вы конкретно думаете по этому поводу? Действия данной гражданки, как вы можете оценить, напишите, пожалуйста, в комментариях, потом все вместе почитаем. Ведется сейчас предварительное следствие. Вот такой вот получился у нас цикл новостей, скажем так, действительно очень курьезных. И воровство, и ошибки, и, конечно, еще мародерство на кладбище, на могилах солдат. Если видео было вам интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, здоровья, хайр, салам алейкум.